Добрый день всем командам Siberian Wellness из Кыргызстана, Таджикистана, из Казахстана. Вас приветствует Галина Быкова из Санкт-Петербурга, Россия. И сегодня я вкратце расскажу свою историю, как я пришла в сетевой в Siberian Wellness и почему нам с командой получилось выйти на новый ранг Ruby Business Leader. Что именно мы делаем, что я делала на старте и что я делаю сейчас для того, чтобы у меня бизнес постоянно рос. Давайте по порядку. Еще когда мне было 16 лет, я поняла, что хочу быть предпринимателем. Я тогда устроилась на свою первую работу. Это такая подработка на лето, пока я училась. И я увидела свою начальницу. И мне со стороны тогда показалось, что быть предпринимателем — это так круто. У тебя есть бизнес, много времени, ты можешь учиться, развиваться, ездить за границу, отдыхать, покупать все, что хочешь. И я тогда точно поняла, что хочу стать предпринимателем. Пока я училась, пока я где-то работала, откладывала денежки, я себя пробовала в традиционном линейном бизнесе. Конечно, это был мелкий бизнес, перепродажи, мы разными там перепродажами занимались. Также я развивалась как повар-кондитер, готовила торты на заказ, опять же, как предприниматель. Я развивалась в бьюти-сфере, и как раз тогда, помню, как сегодня, я только отучилась. Мне, конечно, особо не получалось, но сейчас я вам расскажу. Я только отучилась, только приобрела инструменты, материалы, оборудование. И только-только начала работать как бьюти-мастер и бровист. И пришла пандемия, всех людей закрыла по домам, а я осталась с долгами, одна дома, дети. И было очень грустно, было очень страшно, потому что надо было платить по долгам, а нечем было. И я вспомнила все свои пробы предпринимательства, когда ты с утра до вечера что-то делаешь, дохода как такого, которого я ожидала, не было, а чтобы был больший доход, всегда нужно больше вкладывать. Итого я сделала вывод, что не я имею бизнес, а бизнес имеет меня. Если мне нужны большие доходы, мне нужно больше расходов, больше вложений. И 24 часа в сутки — это мое ограничение, хоть спи, хоть не спи. Есть такой момент, что больше я, не сделаю. И уже тогда, в 2020 году, когда пришла пандемия, я сидела дома с долгами, никакой бизнес у меня не шел, я поняла, что надо заниматься сетевым. Конечно же, меня раньше приглашали в сетевой маркетинг, и не один раз, я даже пробовала себя. Я занималась перепродажами по каталогам, особо я, конечно, не зарабатывала в сетевом, потому что, я вам сейчас объясню почему, потому что у меня в голове не было четкой структуры, как работать, что делать, как строить эту команду. Я понимала, что вот эта изюминка сетевого маркетинга, что я могу зарабатывать не только от своих усилий, но еще и от усилий моих партнеров. И представьте себе, как в сетевом маркетинге. Вот у меня есть клиенты, я зарабатываю, понятное дело, но у моих партнеров есть тоже клиенты, я с этими клиентами не взаимодействую, но все равно проценты-то получаю. Видите, в чем фишка сетевого маркетинга? И вот эта идея, она меня не покидала. Я знала, что в сетевом можно зарабатывать, но не знала как. Поэтому между своими бизнесами я пробовала сетевой, но тут же бросала. Я ожидала быстрых, резких результатов, но их не было. И естественно, вот в этом вся фишка сетевого, что на старте не такие уж большие доходы. Но чем дольше мы здесь развиваемся, тем больше у нас доходы. И прямо сейчас я делаю все то, что я делала раньше, на старте. И на старте, когда я пришла в сетевой, именно в Siberian Wellness, я не меньше делала действий. Но сейчас доход намного выше. Это самая главная фишка сетевого. Не сдаваться и идти до конца. И сейчас я расскажу, конечно же, я вам сейчас все расскажу пошагово, что я делала, когда пришла. Во-первых, я изучила сайт. Он мне очень понравился. Понятный, красивый, функциональный, все работает, все просто супер. Ассортимент какой широчайший.
Именно тогда, помню, как сегодня, пандемия нам всем надиктовала, что иммунитет важнее всего. Нет иммунитета, нет здоровья. Человек не сможет ни зарабатывать, ни жить той жизнью, которую он, возможно, заслужил, потому что нет здоровья. И когда я пришла в Siberian Wellness, как раз в 2020 году, когда была пандемия, все лето, я помню, продавала программы для здоровья, для иммунитета, антипаразитарная, детокс. То есть я в первую очередь привлекала клиентов. И это был клиентский чат, и не только, я общалась со всеми, я всех приглашала в свой клиентский чат. Конечно же. Многие отказывались, многие заходили, выходили. Я знаю, как это неприятно. Но, дорогие мои, если вы это проживете, вы будете еще более сильными. И вы поймете, что каждое нет, не хочу, не интересно, это просто наша работа, это слушать, но не обращать внимания, что как бы не воспринимать на себя лично. А каждое да, давай, мне интересно, хочу, это наш результат, это результат нашей работы. Поэтому каждый, кто говорит нет, например, вы приглашаете в клиентский чат, человек говорит нет, поймите, что он говорит нет сегодня, а через недельку, через 2, через месяц, через год у него все может поменяться, обстоятельства поменяются, и ему вы будете нужны. И продукт Siberian Wellness обязательно ему тоже понадобится. Поэтому никогда не воспринимайте нет как истина последней инстанции. Это нет сегодня, а завтра все может поменяться. И я вот так вот с легкостью отнеслась к вот этим нет на старте. И мне было легче идти дальше. Я сказала, хорошо, нет так нет, а я пойду дальше. Конечно же, знакомых я приглашала в клиентский чат на продукт. Почему я не приглашала знакомых в бизнес? Я поделюсь только своим мнением. У всех оно может быть разное, но так как я себя пробовала в сетевом, раньше продавала по каталогам, ну и, конечно, людей тоже звала в бизнес, делала я все неправильно. Я им просто сразу по телефону говорила, давай пошли, я тебя подпишу. То есть я неправильно их приглашала. И я выжгла весь свой список знакомых. Это называется выжгла, испортила, да. То есть люди уже не очень серьезно ко всему относились, к моим вот этим походам, да, пойти в сетевой что-то попробовать. И поэтому, когда я пришла в Siberian Wellness, я уже подошла немножко по-другому. Но это чисто мой подход. Я не говорю, что все так должны делать. Я всех приглашала в клиентский чат, я всех приглашала на продукт. И когда я видела, что интересно, что покупают продукт, программы заказывают мои знакомые, я уже подходила к им, а может, ты хочешь тоже такой чат создавать? И вы знаете, у меня были люди, которые из клиентского чата стали бизнес-партнеры. То есть клиентский чат – это один из инструментов всего лишь. Но и не только. Дальше мне было интересно развиваться онлайн. Ну, во-первых, пандемия была, все сидели дома. И, во-вторых, мне очень хотелось онлайн, потому что у меня 2 детей. Они на тот момент ходили в садик, потом уже старшая пошла в школу. И я хотела уделять время и семье, и себе, и не ходить там, как говорится, куда-то, да, а быть дома, быть с детьми и в то же время зарабатывать с телефона. И мне так и получилось. Вот все, как я хотела, все получилось. Правда, на старте, пожалуйста, вот кто новичок, обязательно скажите себе, я буду делать до конца столько, сколько понадобится. Не говорите себе, я буду делать 1-2 месяца и посмотрю, есть у меня результат или нет. Вы говорите, я буду делать до результата. Неважно, 1-2 месяца или 10. Я буду делать до результата. Вот так вот скажите себе. Я себе именно так сказала, что буду делать до результата. И когда я себя настроила на результат, он пришел быстрее, чем я ожидала. Я, честно, ожидала через год какой-то весомый результат. Но получилось так, что уже через 3, 4, 5 месяцев я уже ощущала доход такой, что я не могу, например, что мне уже не надо устраиваться куда-то на работу, а я так не хотела устраиваться на работу. Ну какой найм? Я все время пробовала себя в линейном бизнесе. Я хотела всегда быть бизнес-вумен. Какой найм? И именно поэтому
Первые мои клиенты это из клиентского чата. Дальше клиентов я получала через магазин. Можно инста-магазин, можно онлайн-магазин, это имеется в виду аккаунт, оформляем с продуктом. Например, в других соцсетях, ВКонтакте, Одноклассники и так далее. У меня это был Инстаграм. Я просто выкладывала посты о продукте, и я понимала, кто моя целевая аудитория, кто те люди, которые будут покупать продукт. Конечно, те люди, которым интересен ЗОЖ, здоровый образ жизни. А если им интересен ЗОЖ, значит, они подписаны на каких-то топовых ЗОЖ-блогеров, врачей, диетологов и так далее. То есть я заходила на этих топовых врачей, диетологов, ЗОЖ-блогеров, смотрела, кто их комментирует, кто там что-то пишет, лайкает. И я сама переходила к этим людям, добавлялась к ним в друзья, подписывалась, ставила лайки, писала комментарии. И таким образом я привлекала людей. То есть эти люди уже заинтересованы в теме ЗОЖ. Переходя на мой аккаунт, они видели, а я рассказывала там про разные наши программы, отзывы про продукт и так далее, чем я пользуюсь, распаковки. И люди переходили, им, кому стало интересно, они на меня подписывались. И я тут же их встречала, в смысле встречала, я им писала в личку спасибо за подписку и приглашала в свой клиентский чат. И таким образом я набирала людей незнакомых, холодных, из интернета просто в свой клиентский чат. Понятное дело, кто-то сразу делал заказы, кого-то сразу что-то заинтересовало, а кто-то вообще не собирался делать заказ, но он просто подписался, ему стало интересно. И таким образом я людей получала в свой клиентский чат, и он у меня пополнялся новыми людьми. И, естественно, эти люди спустя какое-то время делали заказы. То есть мои первые клиенты – это люди из клиентского чата, плюс люди из магазина онлайн в любой соцсети. У меня лично это был Инстаграм. Также мои первые партнеры – это были люди как раз из клиентского чата. И дальше, конечно же, я понимала, что я этим не ограничусь. Ведь самое главное, у меня в голове структура была, что я делаю. 50% клиентов, 50% работают на партнеров. Я уже тогда понимала, что партнеры быстро не придут. Поэтому я честно, сразу хотела вести личный бренд. Но это мое мнение. То есть я в своем аккаунте в Инстаграм и точно так же ВКонтакте, то есть один и тот же контент и туда выкладывала. Я просто рассказывала про Siberian Wellness, про себя, почему я выбрала онлайн, почему это так классно, потому что можно совмещать, или если мы закрыты были сперва по домам, что можно и онлайн работать, потом я рассказывала, что можно совмещать. И таким образом ко мне, я не скажу, что сразу пришло много людей, но где-то 3 недели вот этой ежедневной работы ко мне уже стали приходить люди, заявочки, кто-то уже регистрировался. Но я поняла тогда, что я хочу работать с сетевыми предпринимателями. А сетевой предприниматель – это, сетевики, это человек, который, как говорится, к сожалению или к счастью, уже выбрал для себя сетевую компанию. И если у себя на аккаунте писать просто про плюсы Siberian Wellness или классный маркетинг-план, классный продукт и так далее, сетевики на это не придут. Я это осознала, потому что сама, будучи когда-то в другой компании, или, например, даже прямо сейчас, я же не рассматриваю для себя другие компании, и вы тоже, правильно? А я залезла в голову сетевика, у которого ничего не получается. И что думает человек, которому ничего не получается в сетевом маркетинге? Он думает, а что бы мне сделать, чтобы мне получилось? Короче, я начала писать контент именно о том, как развивать сетевой маркетинг. Какими-то секретиками небольшими начала делиться. Просто рассказывала, что именно нужно делать. Рассказывала, что первый шаг – это клиентский чат. Многие не хотели продавать, а я рассказывала в своем аккаунте, что продажа – это важно, это деньги в сетевом и так далее. Рассказывала немножко про рекрутинг. В общем, таким образом на меня начали подписываться сетевики. Я с ними знакомилась. Знакомиться, не бойтесь, пожалуйста, знакомиться. То есть на вас подписался сетевик, познакомьтесь с ним, спросите: привет, спасибо, что подписался, давай дружить, расскажи про себя. Даже не спрашивайте, почему ты на меня подписался. Мало ли, почему он там подписался. Может, он вас тоже рекрутирует. Просто спросите, где, что ты, чем занимаешься. Я всегда так делала. И тут очень классная фишка сработает, если у вас будет лид-магнит, то есть какой-то подарок для сетевого предпринимателя. Например, вы вкратце напишите PDF-файл какой-то сделаете, какие там 5 фишек для клиентского чата, к примеру,
Этот PDF-файл вы ему подарите как лид-магнит, и человек тогда уже будет на вас смотреть не как на какого-то незнакомого сетевика, который сейчас меня тут зарекрутирует, а будет смотреть: о, а он разбирается в сетевом, ой, спасибо, так приятно, подарки все же любят, да? И он уже будет на вас смотреть совершенно по-другому, как теплый. Конечно, все эти люди, с которыми вы будете просто общаться, с сетевиками, на которых вы будете подписываться, они на вас, вы будете их лайкать, они вас. Это просто диалоги, просто общение. Но для того, чтобы они пришли в команду, нужно в своих постах периодически цеплять проблемы. А знаете, какие проблемы у сетевиков? Нет результата, нет людей в команде, нет партнеров, нет клиентов, нет денег. Естественно, да? И вам нужно рассказывать и преподносить себя, свою команду, свое, скажем так, сообщество, да, то есть я рассказывала, что у нас в команде, потому что у меня еще не было большой команды, но у моего наставника уже была команда, и я рассказывала, у нас в команде классное обучение, у нас в команде разные движухи, марафоны проходят, еще что-то, то есть вам нужно рассказывать немножко не про то, что у вас лучший маркетинг, а что-то другое, что-то большее. Обучение, фишки, секреты, марафоны, движухи, что у вас в команде проходит. И другие сетевики будут на это смотреть, и им станет интересно с вами сотрудничать. Это лично то, что использую я. Ну и, конечно же, про результаты. Если есть какие-то новые ранги, новые квалификации у вас в команде, не обязательно у вас лично, просто в команде, где вы вместе с наставником находитесь, обязательно об этом рассказывайте, скриньте, показывайте в сторис, в постах, везде, что у нас в команде приходят люди, выходят на ранги и зарабатывают. Вы же не присваиваете это все себе лично, вы так и говорите: у нас в команде, и это работает. Именно поэтому ко мне стали приходить еще и сетевые предприниматели. Некоторые из них уже были с опытом, и им не надо было объяснять, что такое скопировать, вставить. У них уже были аккаунты оформленные и так далее. То есть это люди, которые быстрее вливаются в бизнес. И так они тоже пришли в бизнес, а я начинаю рассказывать, ко мне приходят сетевики и так далее. И другие опять за этим всем наблюдают и хотят прийти в команду. Вот такая вот схема роста. Я хочу еще вкратце буквально добавить чуть-чуть. Обязательно, дорогие мои, я вас просто прошу, вот обязательно занимайтесь и продажами, и рекрутингом. Почему? Во-первых, если вы будете только рекрутировать, для тех людей, которые за вами будут наблюдать, я сейчас говорю про интернет-пространство, да, если вы будете в своих постах рассказывать про бизнес, рассказывать про преимущества вашей компании, вашей команды, какие у вас движухи и так далее, но не будете показывать результаты, то есть кейсы какие-то, ну, люди будут на вас смотреть и будут говорить: ну, что-то очень странно, что он рассказывает, а результатов нет. Поэтому вы параллельно продаете. И когда к вам приходят клиенты, вы их зарегистрировали, у вас раз регистрация, вы показываете: смотри, у меня регистрация. Вам кто-то написал, вы пишете: смотри, у меня заявка. Вы кому-то оформляете заказ, так и пишите у себя в постах, в сторис, везде, что смотри, вот я оформляю заказы. Вот у нас все так в команде, у нас всех есть и заявки, и регистрации, и заказы, это нормально, это же сетевой. И люди будут видеть, это называется кейсы, это результаты. То есть люди будут видеть эти результаты, и это их привлечет прийти к вам в команду. Если вы хотите привлекать обычных, я так называю обычных людей, а сетевики как будто бы необычные, я имею в виду мамочек в декрете, людей в найме, тогда вам нужно рассказывать, что сетевой это не страшно, что здесь можно совмещать, что здесь можно развиваться онлайн, что здесь нет ограничений в карьере и так далее. То есть карьеристам именно это понравится. В общем, итог такой, что все, что делаю я, делают мои партнеры. Именно поэтому мы растем. Я вам честно, искренне рассказала все, что делала я и на старте. Я это делаю до сих пор. Вы знаете, такая работа у нас классная. Делаешь одно и то же, а доход все время растет. Поэтому я вам желаю не бояться, не стесняться, вспомнить, а кем вы пришли до того, кем вы были до того, как вы пришли в Siberian Wellness, кем вы были. Вспомните, пожалуйста, и вспомните свои сомнения, свои страхи, что вам мешало принять решение. И найдите таких же людей, напишите об этом в постах, что вам помогло принять решение, почему вы пришли, какие результаты вы получаете вы, а если у вас пока что нет результатов, какие результаты в команде вашего наставника. Рассказывайте, не бойтесь, делитесь. И еще маленький лайфхак.
чуть-чуть жизни добавляйте. Не рассказывайте только про бизнес, чуть-чуть жизни добавляйте, своей жизни, что у вас в жизни происходит. Это располагает людей к вам, и они понимают, он такой же простой, как и я, он не какой-то бог, да, что ему получается, он такой же простой, как и я, вот и все. Спасибо, что вы меня выслушали, я желаю вам роста, и я надеюсь, мы еще с вами встретимся на событиях. Пока-пока!